Я вітаю усіх, хто залишається з нами. Ми продовжуємо спілкування із народними депутатами України. І сьогодні наш гість, народний депутат Володимир Вечерко. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий день, добрий день. телезрителі. пане Володимире. Четверта сесія стартувала сьогодні у парламенті, і ми побачили, що народні депутати мали можливість висловити свої заяви і, взагалі, заявити про те, яким чином сьогодні треба виводити країну з кризи. Різні бачення, різні пропозиції. Конституційна реформа, формування кабміну, допомога міжнародних посередників, це все ми почули з президії парламенту. Який ваш рецепт? Що ви пропонуєте і яким чином сьогодні дійсно виводити країну з кризи? Хороший своєвременний питання, який волнує всего, і політиків і народ України. Сам задаю собі питання: чому так сталося? Дыма без огня не бывает. Я в субботу вернулся в заседание Совета Европы из Страсбурга, где на порядку денному было переизбрание президента Совета Европы. Избрана моя председатель политической группы в Европе, политической группы либералы и демократы, единственные с Украины, Анна Брасе. И был вопрос по Украине. Резолюция Украины, отношение стран Совета Европы к Украине и то, что происходит внутри Украины. И я себе, я вернусь к этому вопросу, Хочу сказать, когда я был на Майдане перед этим в декабре и после Нового года, я мало комментировал, только перед Новым годом на Пятом канале выступал, хочу вам сказать следующее, что я беседовал с представителями среднего и малого бизнеса на Майдане. И вы понимаете, у нас мирная акция студенческая, которая была в начале. Ведь что требовали студенты? И малый, и средний бизнес, и научные сотрудники, которые тоже там есть. Они хотели, чтобы они имели право свободного перемещения по территории Европы. Что это значит? Тогда я был председателем комитета по европейской интеграции. Ранее мы пробили безвизовую зону так называемая 50-километровая внутрь стран Европейского Союза mm. и внутрь и внутри Украины. То есть студенты хотели, чтобы хотя бы подписал, была подписана политическая ассоциация, не экономическая, как там правительство говорит, что сделали не не учли, не просчитали. А нужно было все-таки, наверное, подписать политическую ассоциацию, чтобы хотя бы наш народ мог выезжать спокойно и свободно перемещаться по Европе. Я думаю, что такого, такой бы агрессии и митинга, протестов бы не было. Это первая ошибка, что мы не подписали политическую такую ассоциацию, нужно было подписать, и чтобы был безвизовый режим. Все. Да, экономические вопросы, они кризисные во всей Европе. Европа, Европа переживает не самые лучшие времена, и Украина тоже. Мы могли просчитать, где нам лучше. Со странами СНГ это можно и союз, хотя работа это так называемая ведется, она практически она слабо ведется. И нужно более компетентных людей ставить на эти должности, и чтобы хотя бы часть из депутатского корпуса тоже участвовали, потому что то, что правительство делает, мы еще не знаем, парламент даже не знает, о чем они договариваются. Если ранее я участвовал в переговорах и президент страны включал меня, значит, и э, премьер-министр включал в рабочую группу, то есть мы знали, к чему эта ассоциация приводит, то сегодня не каждый депутат, который выступает у вас в студии, знает истину, истинное положение дел. Это неправильно. Значит, первое. Это то, что студенты начали. Потом это произошло, вышел средний и малый бизнес. Угу. Чему вышел? Почему вышел средний и малый бизнес? Вышел потому, я три с половиной года, вы помните, в вашей студии на пятом канале, в парламенте, на заседаниях комитета, везде говорю, я как член, как, как руководитель украинской делегации постоянной, с, по восточному партнерству с Европейским Союзом, я европейской интеграцией занимаюсь с 2006 года. И у меня удивляют наше искусство задушить так средний и малый бизнес, как говорят, до синевы, до асфиксии. в то время, когда страны Европы, страны Азии, пример Китая, Юго-Восточной Юго Азии, Китая, Индонезии, Таиланда, которые доплачивают деньги людям, которые занимаются малым и средним бизнесом. Это есть основа государства. Не крупные монополисты. Если крупный валится монополист, то все, это это, это крах. А когда развивается малый и средний бизнес, это это состояние нормальное государство. То есть идет идет нормальное развитие государства. Сегодня э, на, наши значит э, нашей фракции подготовлено 14 законопроектов по развитию малого и среднего бизнеса, чтобы улучшить атмосферу развития среднего и малого бизнеса. Я, как защищал раньше студентов малый и средний бизнес, я последовательно, так я и защищаю. И сейчас будут mm -hmm. собираться с малым и средним бизнесом. Да, мы эти законопроекты должны принять вместе совместно с оппозицией, будут они принимать с нами или не будут это уже их право. Но. Ми виходимо зі законопроектами на три з половиною года позже, чем должны были прийняті. Володимир Миколачу, хто їх виконуватиме? Ці закони, якщо вони будуть підтримані сесійної зали, треба, щоб уряд працював повноцінно, і ця приставка ВО вона не дає можливості людям продовжувати повноцінно виконувати свої обов'язки. Треба призначати новий кабінет міністрів, якщо ваша фракція підготувала. эти законодательные инициативы, а урядовцы будут представниками оппозиции, так само будет гальмуваться процесс. Каким чином вы видите сегодня разъяснение по линии кабинета министров депутатский корпус? Вы понимаете, да, сегодня каждый министр временно исполняет обязанность. Как, как будет происходить смена кабинета министров? Это будет в полном составе, не в полном составе. Как это будет происходить, сегодня слушаются, высказывают различные мнения. И кто будет в этом правительстве, кто какую отрасль будет вести? Сегодня вопрос это тоже главный. И главный для чего? Для того, чтобы люди, которые придут работать в это правительство, чтобы они в первую очередь не думали о тендерах, которые проводит Минздрав, который уже всем надоел, понимаете, всем надоел, что творится в здравоохранении, это, это просто ужас, просто ужас, это болото. В угольной промышленности, я шел к вам в студию, меня спрашивают, куда 13 миллиардов идет на дотацию угольной промышленности, когда идет всегда 3-4 миллиарда, вопрос. Я шел к вам в студию, сегодня я не могу не сказать, у нас было на, на фракции политической, значит, на политсовете вопросы, вот эти, кто курирует там эти министерства, опять всплывают эти смотрящие по отраслям, угольная, металлургическая промышленность, химическая, сельскохозяйственная. Это нужно все убрать, об этом я в Европе слышу. Я в Европе это слышу. Был перерыв, когда я не слышал. Сегодня я проезжаю в Совет Европы, в Брюссель, в Европарламент, в Еврокомиссию, одни, они, одни те же вопросы. И Европа говорит, мы должны знать, кому мы даем деньги, кредитуем, под что мы кредитуем. Соединенные Штаты говорят, с кем МВФ должен работать, с каким правительством, кто на себя будет брать ответственность или не будет брать. Я не знаю, буду я работать в правительстве или не буду в правительстве. Это вопрос такой двоякий. Но я хочу сказать одно, что те министры, те вице-премьеры, которые должны прийти в кабинет министров, они должны быть совершенно с другим мировоззрением, с другим подходом. И каждый министр, и вице-премьер, и премьер должен знать, что с него могут спросить в любую минуту. В любую минуту. И чтобы не повторилось то, что сегодня существует. Эту ситуацию нужно выправить. Выправить, ввести в правовое русло. У нас много сегодня беззакония. И вы знаете, что я в Совете Европы подписал, значит, в резолюцию внес 11 поправок. Потому что резолюция была однобока. Слышали только одну сторону. А вторую сторону кто будет слышать? И с 11 поправок мои шесть поддержали. В том числе, чтобы это и не было явления экстремизма. Хотя эту поправку просто чуть-чуть забыли. Она была принята тем же Советом Европы в 2003 году. Відносно сесії парламентської асамблеї Ради Європи, от ви були присутні, запропонували Чимало поправок, які були враховані під час сесії, а, наскільки комфортно було працювати українській делегації під час сесії, тому що ті повідомлення, які ми тут чули в Україні, санкції по відношенню до нашої держави, позбавлення голосу України на наступній сесії парламентської асамблеї Європи, наскільки це на сьогодні е, очевидним може стати, якщо Україна не виконує ряд вимог, які сьогодні поставлені? От зокрема. Демонструвати і люди можуть вийти на мітинг на демонстрацію, але обов'язково ця поправка, яку ви запропонували, акції повинні бути мирними, так наскільки я пам'ятаю. Тільки мирними. Угу. Тільки мирними акціями. І мою поправку прийняли. Причому прийняли більшістю голосів. Більшістю голосів. Пусть кому цікаво посмотрите. Всі поправки, які внес Вечорка, прийняті більшістю голосів. В Совете Европы. И я впервые с 2006 года себя чувствовал, как будто я что же народ. Я что же народ. Я за народ. Как я могу плохо делать народу, когда я всю жизнь людей спасал, работая в хирургии. И в молодые годы руководил с 27 лет межобластной хирургии на Донецкую, Запорожскую, Луганскую области. Вот в вот чем дело. И мне просто было стыдно слушать, и просто обидно было за страну, что такое у нас творится все. Поэтому мне хочется, чтобы в нашей стране был мир и спокойствие. И с 2006 го меня знают в Европарламенте и в Совете Европы. И я доношу то, чтобы не, не было односторонне. Показывали только, как бьют митингующих, не, не показаны этих не показаны радикалы, не показано как... Палят милиционеров на палме с местью молотого, булыжниками ранят, значит, это, полицейских и страдают. И между ними, которые мирные бегают, люди, они вообще не понимают, куда они попали. Они не понимают. Поэтому много людей с Майдана ушло, потому что они пришли с мирными намерениями, вмешались радикалы, и получилась уже каша. Поэтому нужно сегодня ввести все в правовое русло, правовое русло. И спокойно разобраться, что у нас происходит, найти компромисс, а в споре рождается истина, когда мы находим компромиссное решение. И с оппозицией, и с коалицией нужно сесть за стол переговора, если у них не получается. У нас, если посмотреть со стороны, то у нас уже у некоторых э, руководителей друг на друга аллергия, они не могут, они, они в, в тупик скоро придут, а нужно договариваться. Поэтому я считаю, что нужно, э, буду предпринимать все усилия сегодня, э, беседовал с главой администрации президента, с Андреем Петровичем Клюевым, но ну, вот нужно будет участвовать в переговорном процессе и находить точки соприкосновения, не допустить до крайностей, І це можливо і в саме ближайше время возможно. А то що правительство ну надо міняти, ну та факт. Угу. Ще одне питання на завершення нашої розмови. От ви працювали в парламенті попередніх скликань. Верховній Раді України і знаєте, яким чином відбувалися у нас консультації щодо створення коаліції в парламенті так досить тривалий процес, не так просто створити об'єднання, яке б взяло на себе відповідальність за долю України. Зараз говорять про повернення до конституції 2004 року. Якщо це станеться, то яким чином буде працювати парламент? З ким доведеться домовлятися? От партія Ріонів, з ким може створити теоретично. А коалиции, возможно, лидеры оппозиции возьмут на себя зобов'язання и будут домовляться с позафракционными депутатами. Как в этом процессе? Ну, будет? сегодня же, увидите голосование набирает 233-240 голосов. Сегодня как бы еще как большинство есть. И сегодня нужно так работать многие говорят что вот, там допустим что партия региона там раскалывается uh -huh. фракция значит одни переходят туда может быть это и существует в душе в душе нужно слышать каждого депутата законопроекты которые вносятся в зал должны читать все депутаты а не голосовать за них за 39 секунд я против этого я лично против этого против я хотел голосовать только за бюджет страны и за нулевую ставку там по поставке природного газа, потому что у нас НАК Украины. Вы видите, кто там работает в НАКе? Их нужно менять за, 10, за, за 39 секунд надо поменять НАК. Вот это коррупция. И кто курирует эту коррупцию по вертикали? Вот этих надо менять в правительстве немедленно. Сверху кто курирует в правительство до УК Трансгаза, до НАКа? Прийти и зачистить их оттуда. Потому что живут тендарами и всем, и всем остальным. Кто сегодня работает нормально в правительстве, mm -hmm. На мою точку зрения. Я не буду обо всех говорить. Сегодня все тянет Арбузов, первый вице-премьер. Клименко, которого хвалят в, Ев хвалят в Европе. В Европе, что человек сделал реформу. Министерство доходов в сборов. реформу сделал. А мы за реформы. А остальные, кто реформы, где реформы угольной промышленности, где отмывка средств денежных существует, где шахты должны предпринимателям деньги, и смотрящие запрещают им возвращать долги. И об этом уже молчат и депутаты, которые в зале работают, тоже об этом молчат, потому что им, они, понимаете, внутренний страх существует. Почему они все молчат? Мы ему Дякую вам за розмову. Пожалуйста. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Вечерко. Залишайтеся з нами. До побачення.